Экипаж из Азербайджана преодолевает миновзрывное заграждение и устремляется на курган. Главное не допустить остановку и скатывание назад. Механик умело справляется с данной задачей и преодолевает курган без нареканий. В это время команда Республики Таджикистан пополняет свой свой готовится к очередному поражению огневого рубежа. Напоминаем, что третий активный рубеж это поражение к цели номер 9. Стрельба из ПКТ по РПГ. Экипаж Азербайджана уверенно преодолевает противотанковый рог и выходит на скоростную участок. Сейчас во всей красе может показать себя механик водителя, умело управляя грозной боевой машиной. Наши аплодисменты. Государство России, Республики Сербия, команда Таджикистана и Азербайджана. На данный момент на дистанции еще выполняет свою задачу командная экипажа Республики Таджикистан. Здравствуйте, дорогие парни, среди судейской бригады. Тренер отдает охрану своим подопечным, ориентируя их по порядку действий. Итак, сейчас мы с вами наблюдаем действия экипажа зеленой машины с поле.

Итак, выполнили стрельбу экипа Таджикистана. Вот, ребята, группа...